Христос воскрес! В ефірі телеканалу Родана Бесіди про Вічне». я вітаю всіх наших глядачів. У нас у студії проти Рей Олександр Горовенко та Олександр, я вас вітаю. Ми будемо сьогодні продовжувати нашу літературну сторінку і знову читаємо байки. Отже, ви обрали для сьогоднішньої розмови байку брітви я її зараз прочитаю. знакомим, з'їхавшись однажды, я в дорозі сніг в місті на одному ночевал. поутру, чуть лишь я глаза продрал, и что же узнаю, приятель мой в тревоге. Вчера заснули мы шуток без забот, теперь я слушаю, приятель стал не тот. То вскрикнет он, то охнет, то вздохнет. Что сделалось с тобой, мой милый? Я надеюсь, не болен ты? Ох, ничего, я бреюсь. Как только... Тут я встал, гляжу, проказник мой у зеркала сквозь слез так кисло морщит рожу, как будто бы с него содрать сбирались кожу узнавши наконец вину беды такой, что дива я сказал, ты сам себя тиранишь. Пожалуй, посмотри, ведь у тебя не бритвы, косари, не бриться, мучиться ты только с ними станешь. Ох, братец, признаюсь, что бритвы очень тупы. Как этого не знать? Ведь мы не так уж глупы, да острыми-то я порезаться боюсь. А я, мой друг, тебя уверить смею, что бритвою тупой изрежешься скорей, а острою обреешься верней, умей владеть лишь ею. Вам пояснить рассказ мой я готов. Не так ли многие, хоть стыдно им признаться, с умом людей боятся и терпят при себе охотней дураков? Ваш выбор цикавый. Чему вы выбрали <coughs> сам эту байку? Про что будем говорить? Хочу говорить о дружбе. О дружбе людей между собой, о том, что, в принципе, мы сами своей волей формируем круг своего общения. То есть если брать вот так строго, то от меня зависит, кто будет рядом со мной и чьи слова я буду слушать. Когда человек начинает роптать, что вот начальник не такой, там подчиненные не такие, там коллеги не те, то необходимо вспомнить, что в принципе ты сам себя поставил в этот круг общения и при всех жизненных коллизиях и обстоятельствах ты выбираешь сам себе друзей. Как данный человек избрал себе тупую бритву, дабы защитить свою кожу от порезов, как он думал, это его спасет. Так и мы, люди, избираем сами себе в друзей тех или иных людей. И есть старая пословица, которая говорит, скажи мне, кто твой друг, и я скажу тебе, кто ты. Вот в православии очень важно, кто рядом с тобой. Потому что... Наше спасение зависит, в принципе, не столько от нас, наших дел, а от наших близких. А спасение наших близких, ну, тех, кто рядом, зависит, в принципе, от нас. Есть такая притча, когда говорится, что люди в раю находятся как бы на перу, и на этом перу они кушают длинными вилками. И локти у них не сгибаются. То есть ты можешь наколоть еду и дать ее другому. Сам ты не можешь есть своей руки. Ты можешь вкушать пищу только из руки рядом сидящего человека или от человека, сидящего напротив. Так и спасение наше совершается посредством тех людей, которые находятся рядом с нами. Вот. И спасение ближних наших заключается в том, что мы рядом с ними. Ну, как спасение, так в принципе и погибель. То есть угу. и одна сторона, и другая, две стороны медали и спасение, и погибель. И поэтому для христианина, для православного очень важен выбор друзей. Потому что если мой круг друзей состоит из людей, которые лучше меня, умнее меня, честнее меня, благороднее меня, то в этом залог того, что я буду как-то развиваться, наверное, громко сказано. Я не буду деградировать столь быстро. В древности на Руси это очень хорошо знали. Когда приходил пост, все мясные лавки закрывались. Все знали, что вот в это время надо быть в храме, в это время надо идти на исповедь, в это время надо причащаться. И это был, было общее правило для всех, и поэтому как бы путь спасения был легким. То есть ты не мог, в принципе, с этого круга спокойно вырваться. Ты не мог быть 200 лет назад хиппи на селе. Потому что ну, ты должен быть... быть э, Да. Либо как все, либо как Григорий Сковорода, который mm -hmm. мог против всех пойти и со всеми спорить. Даже с тем же, как, как он любил Библию, как он любил Евангелие, но он mm -hmm. и с ним спорил, он и с ним в чем-то не соглашался, и некоторые его мысли отличаются от того, что там написано. То есть и круг твоего общения напрямую зависит от этого, твое спасение. Если ты избрал себе в друзей воров, mm -hmm. сквернословцев, то понятно, ты сам заразишься этим. Не потому, что ты вот такой хороший, а не плохие, а потому что ну, болезнь. Болезнь передается. Поэтому очень важно знать, кого ты хочешь иметь себе в друзьях. С кем тебе хочется беседовать, чьи слова ты хочешь слышать. И всегда христианин должен выбирать лучших себя. Понятно, что для христианина, в принципе, каждый встречающийся человек должен быть лучшим в сознании, в понимании, что этот лучше меня. Но, в принципе, человек должен выбирать тех, кто выше, умнее, знатнее, честнее, благородней. И в этом будет залог того, что он будет развиваться. Был такой случай с одним монахом, который служил долго в пустыне, служил в литургии, и к нему приходило много народа, Молиться, послушать его, услышать наставления, получить. Ну, в некоторых случаях он там творил чудеса. То есть старец был благоговейным, честным, праведным по жизни и любим народом и Богом. За свою праведную жизнь он сподобился того, что во время литургии. Ему сослужил ангел. Во время литургии, главного богослужения православного, рядом стоял ангел, и ну, представьте, Кадила подавал ангел. И однажды пришел к этому старцу другой священник, и вместе с ним служил литургию. Когда дошли до момента, когда читается символ веры, старец читал этот символ веры, и священник, пришедший к нему, услышал, что он говорит еретический символ веры с какой-то вставкой, то ли монофизической, то ли монофилицкой. И поэтому... И он сказал старцу, что «Ты очень прав, ты читаешь еретический символ веры, и отцы Первого и Второго Вселенского Собора говорили иначе». Старец как бы, ну, возмутился, наверное, громко сказано. Говорит, «Ну как? Ведь мне... На литургии прислуживает ангел. Ты же сам видел, что вот он рядом. Mm -hmm. И потом старец, как бы, прислушиваясь к словам этого священника, говорит, обращается уже к ангелу, почему столько лет, служа вместе со мной, рядом со мной, ты, не поправил, -да, ты меня не исправил. Почему? И ангел сказал удивительные слова. Бог так устроил, чтобы люди исправляли людей. Бог хочет, чтобы мы исправлялись посредством других людей. Потому что легче всего заставить человека верить посредством чуда. Почему Христос, в принципе, не так много чудес сделал, как мог бы Бог, да, вот в нашем понимании. Ведь Священное Писание Нового Завета – это не сплошные чудеса. Много слов, много проповедей, много учений, много пророчеств. И а не все чудеса. Почему Господь вот так осторожно вот в этом плане? Почему не удивлял людей чудесами и почему посредством чудес не заставлял людей верить? Потому что чудо, оно, вырываясь из контекста мыслей человеческих о природе, оно уже насилует нашу свободную волю. То есть, когда Бог мог бы поставить, например, 30-метрового архангела на площади освобождения в воскресный день и громовым голосом, чтобы ангел всех призвал идти в храм молиться. Все бы пошли, все бы молились. Но эта любовь была бы, бы свободная, да. Это все равно, что навести на человека пистолет и сказать: люби меня. Mm -hmm. Вот полюби меня вот. Я же хорош, я же не стреляю в тебя. И Бог не желает насиловать нас, и потому Ангел и сказал, что люди должны исправлять людей. В поучениях преподобного Авва Дорофея, в главе очереву Годи», по-моему, он говорит, что приводит ссылку с священного писания притчи Соломона. И в притчах Соломона есть такая фраза мудрейшего из всех людей, что спасение человека во многих советах. Причем Ава Дорофей уточняет: смотри, как сказал, не в совете многих, а в многих советах. То есть, если человек имеет нужду в совете, то он должен спрашивать у одного, двух, трех, но не во многих. То есть в тех людей, которые, которые в этом вопросе именно разбираются. То есть, когда приходят к священнику и спрашивают, продавать мне квартиру или не продавать, то мудрый священник должен сказать: Извините, не моя не мое поле деятельности. Это необходимо советоваться с риэлторами или как они там называются. Поэтому в вопросах друзей, дружбы, а дружба, она всегда сопряжена с советами то есть невозможно иметь друга который бы тебе не советовал то или иное и ты бы ему не отвечал взаимность то есть в жизненно важных вопросах необходимо иметь нужного советника нужного друга дабы этот друг дал тебе хороший совет то есть для православного христианина одна из неотъемлемых частей спасения это иметь рядом хорошего друга Иметь духовника, который бы имел ответы на все твои вопросы жизненные, это, как говорил Дмитрий Смирнов, небывалая роскошь. То есть он такой пример из жизни приводил. Говорит, посмотрите на детей, не у всех детей есть папы или мамы. То есть угу. множество детей живет в неполноценных семьях. Говорит, в духовной жизни совершается то же самое. На всех духовников не хватит потому что не каждый, носящий на себе крест и имеющий священный сан, способен быть духовником. В Греции до сих пор сохраняется традиция, когда духовнической практикой занимаются только определенные люди, которые получили благословение на это у архиерея. То есть люди, проверенные жизненным опытом, люди, которые доказали, что да, действительно они могут себя вести в Царство Небесное и могут дать и советы другим людям. Ну, а щирый друг – это тоже как духовник. Часто это тоже роскошь. Много приятелей есть у людей, но ну, приятель – это приятель. А вот такой вот друг, до которого с всеми не всегда встречается такое между людьми. Знакомых много, друга нет, да? Да. как Пушкин угу. писал. Да, настоящий друг, который вовремя на вас крикнет, потому что друг это тот, который может вас наругать, друг это тот, который вас может поддержать. То есть друг, который вас все время хвалит, это не друг, извините. Вы не можете быть таким идеальным и хорошим, чтобы вас не было за что наругать. И поэтому иметь друга – это великое счастье. Иметь человека, которому ты можешь рассказать многое, если не все, и знать, что он тебя поймет, как никто другой, и даст какой-то совет, свое слово, это большая радость. И в наше время, когда мы знаем очень много, в социальных сетях там, 500 друзей, там, 5000 друзей, людей, которые поставили галочку и сказали, да, я твой друг, а ты их в глаза не видел, знаешь их только по фотографиям в лучшем случае наше время, когда знакомство с людьми как бы расширилось, мы имеем возможность общаться с многими. Мы, тем не менее, как бы объединили на настоящих друзей. Поэтому, кто имеет настоящего друга, который может дать совет, может дать дружеский пинок, может похлопать по-дружески по плечу, когда ты раскис, вы благодарите за это Бога, потому что это бесценный дар. Настоящий друг — это бесценный дар. Лучше всего, если это супруг или супруга, но это тоже в наше время роскошь, когда человек имеет в самом близком человеке, с которым живет, для себя имеет в нем и мужа или жену, и имеет в нем друга, который понимает и который подскажет в той или иной ситуации. Я желаю всем вам, чтобы вы имели одного, двух, трех друзей которым можно в 3 часа ночи позвонить и сказать, ты знаешь, мне вот так на душе плохо, послушай меня, вот я тебе расскажу. А он вот так сквозь сон откроет глаза или не откроет, скажет, ну, давай. Я желаю, чтобы у вас были такие друзья, чтобы они вовремя вас ругали, чтобы они вас за плохое бронили, за хорошее хвалили, чтобы вместе с этими людьми, Ви двигались в царство Божі. Тривають бесіди вічне і продовжить нашу передачу розмова про історію православ'я на Криворіжжі. Ми сьогодні поговоримо про долю одного із церковних служителів. Я передаю слово історику Анатолію Хінченку. Сьогодні я розкажу вам о необичному життєвому пути церковного старосты Максима Григорьевича Спильняка, который нес свое послушание на протяжении многих лет в храме Рождества Богородицы. Ныне это церковь Вознесения Господня на Югоке. Роль церковного старосты в деятельности православного храма трудно переоценить. Это был действительно человек, который, выражаясь современным языком, выполнял обязанности и бухгалтера, и казначея, и заведующего хозяйством, и подсобного рабочего. Обычно на такое послушание приглашали и выражали доверие тем сельчанам, которые пользовались их огромным авторитетом и уважением. Именно таким и был Максим Григорьевич Спильняк. Родился он в далеком 1888 году в благочестивой православной крестьянской семье в селе Новый Кривой Рог. Сейчас, к сожалению, этого населенного пункта не существует. Это как раз северо-западная окраина нынешнего поселка Югока. Большое влияние в формировании духовного мировоззрения будущего слуги Божьего сыграл второй настоятель храма Рождества Богородицы Иерей Иоанн Лубинский, который возглавлял церковный приход с 1897 по 1908 год. После окончания церковно-приходской школы Максим устроился работать в сельском хозяйстве, потому что нужно было помогать престарелым родителям, нужно было кормить семью. А затем в 1914 году, когда разразилась Первая мировая война, его мобилизовали в русскую императорскую армию, и он принимал участие в боевых действиях. Мы располагаем уникальной фотографией, которую любезно предоставила нам внучка отца Максима Надежда Константиновна Петрова. Это фотография 1915 года. На ней как раз мы видим изображен сам Максим Григорьевич и его боевые побратимы. После окончания Первой мировой войны, как известно, на нашей территории бушевала братоубийственная гражданская война. И вот в этот период, в этот сложный период, молодой Максим возвращается после демобилизации из армии в свое родное село. Видя его желание работать на духовном поприще, ему выказали большое доверие, избрали его церковным старостой. И вот с этого периода жизнь Максима Григорьевича неразрывно была связана с храмом Рождества Богородицы. Конечно, это был период очень сложный. Как мы знаем, в январе 1920 года на территории Криворожья устанавливается советская безбожная власть с ее ярко выраженным атеистическим характером. Поэтому все вот эти ужасы и закрытие храмов, и гонения на храмы, конечно, вместе со своими коллегами, священнослужителями переживал и Максим Григорьевич. В частности, он был свидетелем того, как в конце 1930 года храм Рождества Богородицы был закрыт и превращен в клуб. Конечно, это отразилось большой болью в сердце слуги Божьего. В этот период Максим Григорьевич также вынужден был, поскольку семья испытывала материальные трудности, работать на производстве. Он устраивается разнорабочим на пятую шахту, которая потом стала символом гибели, символом издевательств фашистских властей над евреями, украинцами, русскими, которые были сброшены в шур в период Великой Отечественной войны. Так вот он решил устроиться разнорабочим на эту шахту номер пять, рудоуправления имени Ильича. Трудился он добросовестно, и поэтому вскоре ему предложили возможность учиться на курсах повышения квалификации. Он закончил курсы мастеров и стал работать мастером. Наступил страшный разрушительный период начала Великой Отечественной войны. Конечно же, война несла огромные страдания, разрушения, бедствия. И когда территория Кривого Рога была оккупирована немецко-фашистскими захватчиками, то они, в общем-то, пытались найти какое-то понимание у местного населения. Они, в общем-то, пытались установить контакты с жителями, поэтому разрешали проводить богослужения в закрытых при советской власти православных храмах. В частности, уже в октябре 1941 года начинается богослужение в храме Рождества Пресвятой Богородицы. Службу Божью проводил священник отец Сергей. А помогал ему в этом, конечно же, и Максим Григорьевич. Причем работы было очень много, потому что раньше в этом храмовом здании помещался клуб, поэтому нужно было убрать остатки, как говорится, клубной деятельности, нужно было отремонтировать иконостас, отремонтировать кровлю, благоустроить церковную территорию. С большим энтузиазмом и желанием трудился слуга Божий. Но буквально через несколько месяцев он был арестован. Немецко-оккупационные власти знали, что Максим Григорьевич является квалифицированным рабочим, и поэтому они, угоняя людей на работу в Германию, они решили, что э, надо будет арестовать Максима Григорьевича и тоже отправить его, потому что золотые его руки, как они считали, пригодятся им там в Германии. Несмотря на то, что отец Сергей коленопреклоненно преклоненно просил капитана немецкой армии не арестовывать, не увозить на чужбину церковного староста, эти э, просьбы оказались невыполнимыми, и Максим Григорьевич вскоре оказался в товарном вагоне. Тяжело приходилось ему в Германии работать. Его поместили в концентрационный лагерь, он работал у станка, работа была изнурительная. Но несмотря на огромную физическую усталость, Максим Григорьевич находил в себе духовные силы и проводил душеспасительные беседы уже в лагерных условиях. В лагере за ним такое прозвище закрепилось ⁇ святой ⁇ Это прозвище закреплялось еще и тем, что многие молодые парни и девчата желали, чтобы их окрестил православный батюшка. Но поскольку батюшки не было, они обращались к Максиму Григорьевичу. И он, как, конечно, он не был священником, поэтому он совершал обряд малого крещения. Несмотря на тяжелейшие условия жизни на чужбине, в Максима Григорьевича произошла радостная такая вот встреча это было чудо настоящее, явленное Господом нашим, когда его единственный сын Константин, призванный на войну еще в первые дни 1941 года, в июне месяце, когда начиналась Великая Отечественная война, он попал в плен, и Максим Григорьевич, конечно же, находясь далеко от родного села, не мог знать о его дальнейшей судьбе. И вот когда в марте 1945 года советские войска освободили значительную часть Восточной Германии, то недалеко от того места, где находился Максим Григорьевич, от этого концентрационного лагеря, проходила колонна бывших советских военнопленных, которых освободили. Они были грязные, они были уставшие, голодные, исхудавшие, заросшие. И вот в одном из них Максим Григорьевич признал у своего сына, он радостно назвал его по имени Константин, откликнулся, отец и сын, друж... отец и сын тепло обнялись. Это было действительно чудо, потому что Максим Григорьевич не чаял уже увидеть в живых своего сына Константина. После окончания войны Максим Григорьевич с большой радостью возвратился на родину, в село Новый Кривой Рог, радостно был встречен с семьей. Буквально по обеду, немножко передохнув, Максим Григорьевич отправился в храм. Службу Божию в храме проводил священник Симеон Кабанов. Вот здесь мы как раз располагаем такой фотографией, на которой запечатлен весь церковный притч храма Рождества Богородицы. Мы видим в центре отца Симеона, это был действительно народный батюшка, который пользовался огромным уважением и авторитетом у сельчан. А в верхних рядах из-за своей скромности мы видим как раз Максима Григорьевича. Дело в том, что отец Симеон он сыграл большую роль в духовной жизни церковного староста Максима Григорьевича. Их совместное служение продолжалось ровно 10 лет до момента отхода Господа отца Симеона в 1955 году. Отец Максим, он как бы воспрянул духом, потому что в послевоенный период православная церковь наша переживала как бы возрождение, потому что сталинское руководство, учитывая ее патриотическую роль в борьбе с немецкими оккупантами, более-менее лояльно относилось к ней. Поэтому люди, которые потеряли родных и близких, они с большим удовольствием шли на церковные службы, они находили в литургиях отраду, утешение от боли и горечи тех утрат, которые произошли в их семьях в период жесточайшей Великой Отечественной войны. Поэтому Максим Григорьевич, он, в общем-то, был всегда правой рукой отца Симеона. Его видели то на чердачном помещении, где он ремонтировал прохудившуюся кровлю, то видели, как он ремонтировал иконостас, то видели его едущим на бедке с города, где он привозил церковные свечи и иконки для того, чтобы продавать их в храмовой лавке. В общем, Максим Григорьевич чувствовал как бы вторую свою молодость. Но, к большому сожалению, были в его жизни и трагические такие моменты. В частности, в 1949 году после тяжелой болезни скончалась невестка и остались трое деток. Вот как раз двое из них запечатлены на этой фотографии вместе с матушкой. И поэтому Максиму Григорьевичу приходилось тоже уделять большое внимание воспитанию этих ребят. Вот на этой фотографии мы видим родных и близких большой семьи Максима Григорьевича Спильняка. Надо сказать, что в 1955 году отходит Господу отец Симеон. Это было тоже такой вот болью утраты, смерть священника, смерть духовного побратима. Максим Григорьевич не скрывал своих слез, прощаясь с отцом Симеоном. А буквально через несколько лет уже отец Симеон встречал своего староста и своего духовного побратима в Господнем Небесном Храме. В 1958 году, выполняя работу на высоте, Максим Григорьевич не удержался, потерял равновесие, упал и получил смертельную травму. Несколько недель он еще боролся. Он молился все время. Он искал в молитве духовное утешение. Он понимал, что уходит, что он угасает. Но он верил в то, что наша православная вера, наша православная церковь, она, в общем-то, всегда будет торжествовать и всегда будет пользоваться огромным влиянием в жизни простых людей. Максим Григорьевич отошел к Господу и был похоронен на территории кладбища, которое находится рядышком уже с нынешним храмом Вознесения Господня. Символично, что могила церковного старости находится рядышком с могильным холмом его духовного наставника, отца Симеона. А рядышком с могильным холмом Максима Григорьевича находится и могильный холмик матушки Анны, которая пережила своего супруга на 8 лет и мирно отошла к Господу в 1966 году. Как видим, Максим Григорьевич прожил очень тяжелую жизнь. В этой жизни было все, и горечь утраты, и тяжелейший период войны, и период безбожья, и период рассвета православной церкви и нашей православной веры в послевоенный период. Максим Григорьевич никогда не искал легких путей в своей жизни. Он любил Господа больше собственной жизни. Он любил свою страну, любил своих детей, любил свою семью. И поэтому на примере жизни этого слуги Господа мы обязаны воспитывать поколение нынешнее и поколение грядущее. Наша передача підійшла до завершення. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей і бажаю всем миру душевного і любові. Ангела всім хранителя!